Так, ну что, пацаны, приговор. Посчитали мне таможню, ой, таможню, стоянку на таможне, вы поняли? Тут нашу компанию уже все знают, уже вся таможня знает. Я им говорю, говорит, а кто это такие? Говорит, ластевки, говорю. Да, это мы. Короче, наш тягач уже тут все знают, что он тут стоит долго. В бухгалтерии нас знают. Короче, смотрите, первый день 1308, а потом по скидке по 600 гривен, вы поняли? В итоге настояли мы здесь за стоянку должны. 16 308 гривен 16 308 гривен сейчас будем оплачивать тому этот стоянку на мытнице сейчас бухгалтер оплатит потом э -э, размытняемся сегодня и скорее всего если все ок если все гладко и дальше без каких-то либо проблем то мы должны сегодня уже забрать наш тягач а сейчас Пойдемте на него посмотрим. Я хочу зайти посмотреть, все ли с ним нормально. Потому что он уже тут стоял сколько времени. Ну, сами понимаете. Может кто-то фонари снял или еще что-то. Хочу сейчас посмотреть, чтобы все было в порядке.